В нашей семье стала давней традицией изготовления домашнего, свежего, без всяких консервантов йогурта. Современная мультиварка подходила для этого идеально, но очень хотелось избавиться от необходимости ходить в магазин за хлебом. Ведь, как правило, неизбежно к хлебу добавлялась целая корзина не совсем полезных и не совсем нужных продуктов. Идешь домой с полными сумками и вспоминаешь выражение «вот и сходил за хлебушком». А хлеб в магазине, мягко скажем, еще и не всегда идеальный. И тут, как гром среди ясного неба, появляется дома хлебопечка от Moulinex с интригующим именем Pain de Lis. В переводе с французского «хлеб и деликатесы», а конкретно модель OW240E30. Тут вам и хлебушек свежий, и йогурт, и много еще чего, и все в одном приборе. Забегу вперед. Сразу скажу, йогурт здесь стал получаться почему-то лучше и вкуснее, чем в мультиварке. А вот почему, так и не поняли. Сейчас подробнее расскажем об этом чуде техники. Но, конечно, сначала наша чайная пауза. Чай-метр. Удаляем пленку и любуемся красавицей. Таблицу программ на русском языке вам придется наклеить самим. Хлебопечка имеет 20 программ. Это практически максимум для домашних хлебопечек. Конечно, не все здесь хлеб, но и 9 программ для различных сортов более чем. Еще 2 для пирогов и кексов. 3 программы молочные для йогуртов и творога. Еще 5 это каши, крупы, варенье, тесто дрожжевое и тесто обычное. И последнее – это выпекание всего, что душа пожелает в ручном режиме. Теперь про комплектацию. Инструкция и рецепты. Прям скажем, рецептов здесь немного. Придется добирать на сайте производителя и просто в интернете. Еще очень удобный, например, для изготовления йогурта, литровый стакан с крышкой. Внутренний стакан с дырочками для приготовления творога. Мерный стакан. Мерная ложечка. Конечно, чаша с тефлоновым покрытием, довольно серьезным механизмом вращения и лопастью для перемешивания. Лопасть вставляется именно так, а не так. Она съемная, поэтому часто запекается и остается в буханке. А для ее вытаскивания есть вот такой крюк. Внутри мы видим аналогичный шестеренчатый привод и нагревательный тен. Сами понимаете, что сюда воду для мытья внутри лить нельзя, только влажной тряпочкой. И саму чашу в посудомойку не кладите. Видите, какой здесь серьезный привод. Только под краном и аккуратно. Зато можно снять верхнюю крышку и помыть ее под струей воды. Крышка не имеет никаких замков и защелок. Открывается легко и бесшумно. Да и вообще агрегат очень тихий. Спится под его шуршание замечательно. О какой-то серьезной инструкции по управлению говорить не приходится. Все очень просто. Вот список с номерами программ. Кнопкой «Меню» выбираете программу. Гирькой устанавливаете вес продукта, если это допускается в данном режиме. Так, если опять же позволено программой, выбираете степень поджарки корочки. Это кнопки отложенного старта и установки времени в программе 14. И последняя кнопка – это старт, стоп, отмена. Вот такая на всех приборах имеется. Посмотрим чуть подробнее на меню. Первые 3 программы предназначены для выпечки безглютенового хлеба и кекса. Изменить вес продукта в них нельзя. Следующие 7 посвящены выпечке разных сортов обычного хлеба. Здесь допустимы 3 варианта веса буханки и 3 варианта ее поджаристости. 11 делает дрожжевое тесто, а 12 бездрожжевое для пасты и тортов. В 13 печем пироги и кексы с добавлением пекарского порошка. Программа 14 это как бы отдельно вынесенная программа выпекания. Но делаете выпечку в ней только из дрожжевого теста или же допекаете недопеченный в других программах хлеб. Можно здесь подогреть остывший хлебушек и подрумянить его корочку. В 15, 16 и 17 варите каши, варенье, готовите крупы. В последних 3 молочных программах делаете различные йогурты и творог. В процессе готовки вам может понадобиться добавить в изделие, например, изюм, другие сухофрукты,
семечки, оливки и далее по списку. Идеально это сделать после специального сигнала, который издаст хлебопечка. По этим индикаторам вы можете контролировать процесс. Сначала идет замешивание, потом отстаивание и подъем теста, выпечка и, наконец, поддержание тепла. Во многих программах можно отложить старт и получить горячий хлеб, например, к утреннему завтраку. Нам больше всего пришлась по душе 4-я программа, поэтому все установки на ней и покажем. Итак, печем килограмм хлеба. Устанавливаем среднюю степень прожарки корочки. Хлеб будет готов через 3 часа и 7 минут. А нам он нужен, например, к завтраку через 7 часов и 50 минут. Можно стартовать. Учтите только, что остывает буханка до температуры поедания минут 20. Что нужно еще помнить? В конце выпечки чаша очень горячая. Будьте осторожны. При закладке продуктов дрожжи у вас должны лежать на муке и только на муке. Если у вас есть кухонные весы, то процесс закладки облегчается на порядок. Качество конечного продукта во многом зависит от качества ингредиентов. Для хлеба это прежде всего мука и дрожжи. Да и у каждой хлебопечки свой норов. Мы сначала провели несколько пробных выпечек и потом уже покупали только правильные составляющие. Опыт и еще раз опыт позволит достигнуть максимального успеха. Тут даже температура в помещении и температура компонентов могут повлиять на результат. Кстати, нам очень понравился хлеб, когда для 4-й программы ставили максимальную поджарку, но выключали хлебопечку на 10 минут раньше положенного. Дело пекарское, дело тонкое. Зато буквально 5 минут на закладку, и вскоре на вашем столе в точно намеченное время, именно по вашему персональному рецепту, свежий, горячий, душистый, с поджаристой корочкой хлебушек. Друзья, дополнительную информацию вы можете получить на нашем сайте видеосоветы.ру. И, конечно, призываем вас подписываться на канал. Ура! Ура!